Повернемся друг к другу и скажем, и мы получим благодать Божью. 자, 여러분들 정말 여러분들은 축복을 많이 받아야 됩니다. Дорогие мои, мы все присутствующие сегодня здесь, мы должны действительно получить много-много благословений от Бога. 우리는 날마다 잘 돼야 돼요. Вы знаете почему? Потому что каждый день мы должны добиваться успеха. 어제보다 오늘이 더 나아야 되고 Вот завтра должно быть лучше, чем сегодня. 오늘보다 내일이 더 나아야 됩니다. И вот послезавтра должно быть лучше, чем завтра. 그동안에 잘 됐으면 앞으로 더 잘 돼야 되고 Если до сих пор мы имели если мы до сих пор были успешны, то в будущем мы должны добиваться более высокого успеха. 그동안에 여러분들이 아래에 있었으면 올라가야 됩니다. И поэтому, если вы находились внизу, то вы должны подниматься вверх. 지금 여러분들이 올라왔으면 더 올라가야 됩니다. Но если вы заняли какое-то высокое место, то вы должны подняться еще выше. 날마다 잘 돼야 И 돼. каждый день мы должны добиваться успеха. 아멘. 그런데 Но 그게 마음대로 안 돼. не всегда получается так, как мы хотим. 예, 누구나 원하지만 마음대로 안 된단 말이에요. Всякий человек желает этого, но не у всех это получается. 될 수만 있다면은 Если бы только возможно это было в нашей жизни. 어떻게 잘 되는 방법이 없을까? Неужели нет метода, по которому мы можем всегда иметь успех в своей жизни? 없는 거죠. Нет. 있으면은 벌써 그런 방법은 다 사람들이 알고 있을 것이고. Если бы был в этом мире такой метод или способ, наверное, бы все люди, живущие в этом мире, они уже бы применяли это. 그래서 사람들은요, 어떤 사람은 그래요. 세상에서 가장 이렇게 성공했다고 생각되는 사람을 초대해가지고 점심 식사를 대접하면서 $1,000,000씩 주고 이렇게 합니다. И поэтому есть и люди, которые действительно хотят открыть для себя этот секрет успеха, этой удачи, да. Эти люди, они выискивают самых таких вот именитых, популярных людей, которые действительно добились огромных успехов, замечательных людей. Они приглашают их на обед, который стоит $1 000 000. 빌 게이츠에게 점심 한 끼 대접하면서도 $1,000,000를 주고 그리고 한두 시간 앉아서 그 사람에게 사업의 노하우를 듣는 거예요. Это говорит о том, что, допустим, такой человек приглашает на обед Билл Гейтса, и он, расплачиваясь $1 000 000 за этот обед, он на протяжении 2 часов он слушает от него ноу-хау. 아마 그 사람의 얘기를 들으면은 좀 도움이 되는 부분도 좀 있을 것입니다. Наверное, если ты будешь в течение вот этого времени слушать этого человека, то может быть, наверное, какую-то помощь ты обретешь. 그러나 그 빌 게이츠의 얘기를 들었다고 해서 누구나 다 빌 게이츠가 되진 않잖아. Но мы все прекрасно понимаем о том, что из-за того, что мы все можем услышать слова из уст Билла Гейтса, но не каждый же такой человек становится как Билл Гейтс. 그러면 방법이 Тогда 없냐 말이죠. нет никакого иного другого способа. 정말로 확실한 것을 얘기해 줄 수 있는 그런 분은 안 계신 것인가? Неужели в этом мире нет такого человека, хотя бы одного человека, который бы точно указал нам на это? 계시잖아. Есть же ведь. 우리 하나님이 계시지 않냐 이 Ведь 말이야. есть у нас Бог. 그분은 항상 우리한테 말씀하십니다. И этот Бог, Он всегда говорит нам. 우리가 잘 되는 법을 항상 И 말씀하세요. Господь Бог, Он всегда нам открывает тот метод, по которому мы можем быть успешными. 우리가 물질의 축복을 받는 방법을 항상 말씀하고 Бог всегда 계신다. открывает нам метод, по которому мы можем получить финансовое благословение. 우리의 연약한 육신이 강건하게 되는 법을 항상 말씀하고 Господь 계신다. Бог, Он постоянно говорит нам о том методе, по которому мы всегда можем быть крепкими и здоровыми. 우리가 행복하고 즐겁고 기쁘게 살 수 있는 방법을 항상 말씀하고 И Бог 계신다. всегда говорит нам, в наши сердца, именно тот метод, по которому мы можем быть благословенным, можем быть счастливым, можем быть рады. 그 말씀이 멀리 있지 않습니다. И это слово недалеко от нас. 그 말씀을 우리가 찾아다녀야 되는 게 Нам не 아니에요. стоит искать это слово повсюду. 하나님의 말씀은 아주 가까운 데 있어요. Знаете, Слово Божие, оно очень близко к нам. 내 마음속에 있기도 하고 Это слово пребывает во мне. 손만 뻗으면 в моем 닿는 сердце. 곳에 있다 이 말이야. И это слово находится в том месте, если только ты протянешь руку, ты сразу можешь ухватиться за это слово. 할렐루야. Аминь. 그러므로 하나님이 하시는 말씀을 잘 들어야지. И поэтому всегда преклонять ухо свое именно тому слову, которое Господь Бог говорит нам.
유명한 사람한테 돈을 주면서 들을 게 아니고 Нам не стоит тратить много денег для того, чтобы услышать слова изречения великого человека. 확실하신 하나님께서 사랑으로 우리에게 주신 말씀을 들어야 될 거 Мы 아니에요. должны обязательно слышать то Слово Божие, истина нашего Господа Бога, который с любовью дает нам это Слово. 다른 것은 몰라도 Может 내가 быть- 정말로 예수 그리스도가 구세주라는 사실을 믿었고 Если, давайте мы не будем сейчас затрагивать что-то другое, но если я твердо уверовал в то, что мой Господь Иисус это мой Спаситель, 그분을 믿음으로 말미암아 내가 구원을 받았다는 사실을 믿는다면은 если я действительно твердо верую в то, что веру в Господа Иисуса Христа я получил вечное спасение, 하나님의 말씀인 성경은 진리라는 사실을 믿는다면은 если я действительно твердо верю в то, что Слово Божие, то есть Священное Писание, Библия, которую мы имеем, это и есть Слово жизни, 그렇다면은 истина. 하나님의 말씀 이제부터 하는 말씀을 잘 들어야 될 и 것입니다. тогда, конечно же, мы теперь должны внимательно слушать то Слово, которое Господь Бог говорит нам. 우린 잘 돼야 된다고. Мы должны обязательно добиваться успеха. 항상 승리해야 Мы 됩니다. должны всегда побеждать. 다른 사람하고 틀려야 돼요. Мы должны отличаться от других людей. 왜냐하면 하나님께서 우리를 택했기 때문에. Почему? Потому что Господь Бог, Он сам избрал нас для себя. 그리고 하나님께서 말씀하셨기 때문에 그렇습니다. Потому что Господь Бог, Он говорил нам эти слова. 무슨 И 말씀을 говорит. 하셨느냐? Какие слова Он говорит нам? 신명기 28장 13절 14절. Давайте мы обратимся к книге Второзакония, глава 28, 13, 14 стихи. Здесь написано, давайте все вместе прочитаем в один голос, 3-4. «Сделает тебя Господь главою, а не хвостом, и будешь только на высоте, а не будешь внизу, если будешь повиноваться заповедям Господа Бога твоего, которые заповедует тебе сегодня хранить и исполнять, и не отступишь от всех слов, которые заповедую вам сегодня, ни направо, ни налево, чтобы пойти след иных богов и служить им». Аминь. 아멘. 아멘. 이 말씀을, 이 짧은 말씀을 통해서요, 하나님께서 세 가지를 우리한테 말씀하시는데, И вот именно в этих коротких стихах нам Господь Бог открывает три вещи. 하나님이 말씀하신 것이기 때문에 하나님께서 책임지실 것입니다. Эти слова говорит нам Господь Бог, и поэтому Господь будет нести ответственность за свои слова. 그렇게 믿는 사람한테는 믿음대로 될 거예요. Непременно в жизни того человека, который твердо верит в это, да будет по вере его. 자, 첫 번째로, Первое. 우리 하나님께서는 우리가 잘 되시기를 원하시는 분이시다. 이것을 여러분들이 꼭 알아야 Прежде 되겠죠? всего, мы должны твердо знать то, что наш Господь Бог – это Бог, который всегда желает, чтобы я был успешен. 그래서 우리 띠리나츠에서 보면은 나는 네가 머리가 되고 위에 있고 꾸어주는 자가 되기를 원한다고 И 말씀했어요. поэтому в этом стихе Господь Бог, Он говорит, я хочу, чтобы ты был всегда главой, а не хвостом. И чтобы ты давал займы кто-нибудь тебе. 이 세상의 모든 부모님들은요, 자기의 자녀가 다른 자녀보다 잘 되기를 원하고 있어요. Все родители, живущие в этом мире, которые имеют детей, они очень хотят, чтобы их дети, они были более успешны, чем другие дети. 우리 하나님 아버지도 마찬가지야. И это касается нашего Господа Бога Отца тоже. 그래서 말씀하잖아요. 나는 네가 아래 있기를 원하지 않고 위에 있기를 원한대요. И только по этой причине Господь Бог в этом стихе говорит о том, я не хочу, чтобы ты был внизу, я хочу, чтобы ты был на высоте. 꼬리가 아니고 머리가 되기를 원한다고. Он говорит, я не хочу, чтобы ты был хвостом, чтобы ты был головой. 남들한테 돈을 꾸는 자가 아니고 돈을 꾸어주는 자가 되기를 원한다고 말씀했어요. Он говорит, я не хочу, чтобы ты у кого-то брал взаймы, я хочу, чтобы ты давал взаймы. 우리 아버지시기 때문에 그렇게 하신다고. Он наш Отец Небесный, и поэтому Он поступает так с нами. 그런가 하면은 자기 자녀가 남의 자녀보다 못하면은 그러면 마음이 아파요. И более того, каждый родитель, он устроен таким, сердце каждого родителя устроено таким образом. Если он сравнивает своего ребенка с другим ребенком и видит, что твой ребенок, он хуже, чем другой, у него, как правило, очень болит сердце от этого. 뿐만 아니고 자존심이 상합니다. И не только это, вы знаете, уязвляется его чувство собственного достоинства. 그래서 우리 아이가 어떻게든지 간에 다른 아이들보다 잘 되게 하기 위해서 막 돈을 투자하기도 하고 막 여러 가지 한단 말이에요. И поэтому такой родитель, он только для того, чтобы его ребенок был лучше, чем другие, чтобы добился больших успехов, он может пожертвовать абсолютно всем. Он может пожертвовать деньгами, может пожертвовать еще чем-то другим. 우리 아이가 잘 될 뿐만 아니라 내 자존심이 상해서라도 우리 아이가 잘 돼야 되는 거예요. Вы знаете, не из-за того, что он хочет обязательно успеха для своего ребенка, просто уязвлено его чувство собственного достоинства, и поэтому хотя бы ради этого удовлетворить свое это вот эго, он хочет вот делать это. 우리 하나님 아버지도 그렇게 하신다. И наш Бог Отец, Он также поступает с нами. 우리 시편 23편에 보면은요, 내가 사망의 음침한 골짜기에 있다고 할지라도 해를 두려워하지 않는 것은 아버지께서 주께서 함께 하심이고,
И посмотрите, вот Псалом 22 говорит, если я пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что Он, Отец мой, со мною, Его посох и жезл, они успокаивают меня. 그분은 자기의 이름을 위해서 나를 의의 길로 И 인도하신다는 거예요. он говорит только ради имени своего, Он говорит, ведет меня на стези правды своей. 지금 내가 사망골짜기에 있다 이 말이에요. Ну вот сейчас я нахожусь в долине смертной тени. 여러 가지 힘든 속에 있습니다. Это говорит о том, что трудности окружают меня. 막 한숨이 나오고 그래요. Я начинаю вздыхать. 그러나 그런 속에도 하나님께서 함께 하시면서 Но даже в такой ситуации Господь Бог, Он пребывает вместе со мной. 나를 의의 길로 인도하시는데, Он ведет меня на стези правды своей. 나를 좋은 길로 Это 인도하시는데, значит, что Он ведет меня по хорошей дороге своей. 이유가 뭐냐면 По какой причине? 자기 이름을 위해서. Ради имени своего написано, ради имени своего. 너가 내 자녀 아니냐면 내 И 전능한 하나님의 자녀가 И 아니냐 이 этим Господь 말이지. Бог, Он говорит каждому из нас, ведь ты мое дитё всемогущего Господа Бога. 그런 네가 왜 이렇게 문제 속에서 괴로워하고 이렇게 살겠냐 말이야. Ну вот, если ты такой, ну почему ты так страдаешь, стонешь вот под грузом таких тяжелых проблем своих? 그러므로 나는 너를 의의 길로 인도하고 말겠다는 И 것입니다. только по этой причине Господь Бог, Он говорит, я буду вести тебя на стези правды своей. 그렇게 하는 이유는 По какой причине? 하나님께서 자존심이 있으셔서 그래요. Знаете почему? Потому что у нашего Господа Бога тоже есть чувство собственного достоинства, есть гордость, самолюбие. 그런데 Но 선악과 사건을 여러분들이 아십니다. мы все прекрасно знаем о том событии, которое произошло в дереве познания добра и зла. 하나님께서 사랑의 대상으로 만든 존재가 하나님께 불순종했습니다. То существо, которое Господь Бог сотворил как объект своей любви, вот это вот существо, оно не повиновалось Господу Богу. 내 사랑하는 자녀가 나의 말을 잘 듣질 않았어요. Вот это значит, что любимые мои дети, они не стали повиноваться мне. 얼마나 마음이 아프겠어요? Ну просто представьте, как болит сердце от этого у родителя. 그런데 얘가 무슨 실수로 해서 그런 것도 아니고 몰라서 그런 것도 아니고 사탄 때문에 그렇게 된 거예요. Более того, вот этот вот ребенок, он поступает таким образом не из-за того, что он чего-то не знает или ошибся. Нет, это он так он поступает из-за искушения сатаны и дьявола. 자기를 위해서 무엇이든지 할 수 있는 나의 말을 듣지 아니하고 사탄의 말을 들었단 말이죠. Это значит, что он не стал прислушиваться тому слову, слову того, который абсолютно все может сделать для него. Он, наоборот, он прислушался словам сатаны и дьявола. 얼마나 하나님께서 자존심이 상하겠냐 이 말이에요. Ну просто представьте сердце нашего Господа Бога, насколько сильно уязвлено было самолюбие Бога. 그런데도 Но несмотря на это, 우리 하나님께서는요, 나 싫다고 떠난 자들을 다시 돌아오라 계속해서 но 말씀하세요. посмотрите, что делает наш Господь Бог. Он обращается к тем людям, которые сами отвернулись от Господа Бога, говоря, что ты мне не нужен, я тебя не люблю. Он постоянно призывает, придите все ко мне, придите 그리고 все ко мне. 나를 살리기 위해서 독생자 예수 그리스도를 대신 보내서 죽게 하셨다 이 И 말이야. при том, Он только для того, чтобы дать мне вечное спасение, Он отдал Сына Своего Единородного на смерть. 지금 이게 뭐죠? Что происходит тогда? 하나님께서 자존심을 포기하셨다. Это значит, что Господь Бог, Он не стал смотреть на чувство собственного достоинства, на свое самолюбие, на свою гордость. 내 자존심을 상하게 한 그 존재를 계속해서 사랑하시는 이유는 자존심을 포기한 거라고. Знаете, по какой причине Он постоянно продолжает любить то существо, которое отвернулось от Него? Потому что Он просто отказался от этого чувства собственного достоинства. 강한 사람이, 강한 존재가 약한 존재에게 져주는 이유는 По какой 무엇이냐면요. причине сильный человек, сильное существо, он всегда проигрывает слабому существу? 사랑하기 때문에 그러는 거예요. Причина только одна, потому что любит. 강한 자가 약자에게 져주고 양보하고 Сильный, он уступает, он проигрывает слабому. 사랑해서 그런다고. И только из-за любви к этому слабому существу. 그래서 하나님께서는 우리를 얼마나 사랑하시면은 이미 자존심을 포기하실 뿐만 아니라 그 다음에 독생자 예수 그리스도를 우리 위해서 아낌없이 주시고 그렇게 한 내가 너를 위해서 무엇을 더 아끼겠느냐 이렇게까지 말씀하셨어요. И поэтому наш Господь Небесный, Он пренебрег всем своим самолюбием, гордостью, и Он, обращаясь вот именно к нам, тем, которых Он настолько сильно любит, что отдал Сына Своего Единородного Иисуса Христа, и Он говорит, ну если я ради Тебя сделал такого, отдал Своего Единородного Сына, что же я более пожалею ради Тебя? 여러분들 하나님께서 자존심을 다 포기하시고 계속 우리한테 이렇게 말씀하시는 이유가 뭐예요? Ну тогда давайте подумаем, какова причина, почему Господь Бог, Он постоянно, обращаясь к нам, говорит эти слова. 그만큼 하나님은 우리한테 Несмотря на- 진실하고 아주 진지하신 거예요.
на свое уязвленное чувство самолюбия. Он настолько верен, истинен и праведен к нам. 그러므로 우리도 그 말을 진지하게 И 들어야지. только по этой причине мы должны очень искренне принимать каждое слово нашего Господа Бога. 좀 마음 깊이 좀 Мы 받아들여야죠. должны вот очень глубоко в сердце принимать каждое слово любви Его. 그리고 하나님께서 우리가 축복받기를 그렇게 원하시고 계신다고 하는 사실을 깨닫는다면은 Но если я действительно осознаю, что наш Господь Бог настолько сильно желает, чтобы я был благословен в этом мире, 그동안에 우리가 예수 그리스도를 믿고 주님 앞에 받은 축복들이 많이 있지만은 да, конечно, с того момента, как только я уверовал в Господа Иисуса Христа, я получил много-много благословений, но 그러나 앞으로 더 많이 받을 축복의 자리가 여러 군데 비어 있다. 이 사실을 여러분들이 깨달아야 но при этом мы должны еще осознавать еще тому, что еще вокруг меня много-много мест, где Господь Бог хочет благословить меня еще сильнее. 지금까지 광야에서 만나를 먹었던 그런 정도로 여러분들이 축복을 받았다면은 Если вы сейчас в духовном плане находитесь в пустыне и питаетесь манной только, то 우리 하나님께서 말씀하고 계시기 때문에 наш Господь Бог говорит нам, и поэтому 이제부터는 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅으로 들어가서 그 축복을 직접 받아야 되는 것입니다. теперь мы должны ногой своей вступить в эту хананскую землю, где течет мед и молоко, и мы должны лично на себе переживать все эти благословения. 아멘. 그러므로 Поэтому 더 축복된 자리는 아직도 많이 비어 있다. И поэтому всегда должны осознавать еще много-много мест, где меня поджидает благословение Божие. 자, 말이 긴데 한번 따라해 봅시다. Ну, это длинно немножко, но давайте попробуем повторить. 더 축복된 자리는 아직 많이 비어 있다. Меня ждет место, где ждет большее благословение. 큰 소리로. Громко, пожалуйста. 띠리. Меня ждет место, где ждет большее благословение. 아멘. 자, 그러면 축복을 어떻게 주신다고? Тогда каким образом Бог благословляет нас? 어떻게 해야 위에 있고 머리가 되고 구워주는 자가 Тогда 된다고? скажите, пожалуйста, каким образом я могу быть вверху, как я могу быть головой, как я могу быть всегда на высоте, 나의 말을 как я могу давать взаймы? 나의 말을 듣고 행하란 말이야. Здесь Господь Бог четко и ясно говорит нам, говорит, ты должен всегда повиноваться слову, которое слышишь от меня. 빌 게이츠의 말을 들을 것이 아니고 Не стоит прислушиваться к слову Билл Гейтса. 또는 책방에서 파는 뭐 행복이란 무엇이냐 이런 거 볼 거 없어요. Не нужно искать в библиотеке литературу, которая говорит об истинном счастье. 나의 말을 들으라고. Господь Бог, Он говорит, ты прислушайся к моему слову. 너를 사랑해서 죽기까지 한 나의 말을 들어라 이 말이야. Господь Бог, Он говорит, ты прими мое слово, слово того, кто настолько сильно любит тебя и умер за тебя. 그래서 그 말씀을 주셨는데 말을 안 들어. Но и только поэтому Господь Бог каждому из нас дает это Слово Божие, но почему-то мы настолько непослушны этому Слову. 앞에 이렇게 잔뜩 놔두고서 딴 데 가서 찾는단 말이죠. У нас впереди нас столько много этих благословенных слов, но почему-то мы совершенно в другом месте ищем это. 내가 수고는 했지만은 하나님이 주시는 축복은 관계가 없었던 거예요. Может быть, при этом я потрудился, да, но мое благословение, которое я имею при этом, да, оно не имеет никакого отношения к тому благословению, которое Бог хочет дать мне. 우리 하나님 아버지 말을 잘 들어야죠. Мы должны всегда повиноваться хорошо Слову Божьему, Бога Отца нашего. 어떤 소문난 아주 평화로운 가정이 있었어요. Была одна очень-очень такая известная семья, которая славилась счастливой такой семьей. 어떤 분이 그 소문을 듣고 도대체 어떠한 분위기이길래 이 가정은 이렇게 평화로우냐. И вот один человек, услышав молву об этой семье, и он просто задал себе вопрос, интересно, что дает счастье этой семье, что она себя чувствует такой счастливой. 찾아갔어요. И он пришел в этот дом. 갔더니 그 가정은 부모님이 계시고 또 자녀들이 많이 있습니다. И когда он пришел в этот дом, он увидел, что у этих родителей много детей. 아들도 많고 딸도 많고 손주 손녀도 많이 있어요. Было много детей, были сыновья, были дочери, было много внуков. 다들 한 가정에서 살고 있습니다. Они все жили одной семьей, дружной. 갔더니 그 아버지가 아들들한테 얘기하는 거예요. Ну вот когда он пришел в этот дом, он стал наблюдать за ними, то увидел, что отец, обращаясь к своим детям, говорит: 얘들아, 손님이 오셨으니까 저 마당에 가가지고 사과나무에서 사과를 좀 따와라. Он говорит: дети мои, видите, к нам пришел гость, и поэтому, говорит, пойдите, говорит, идите, говорит, вот в сад и сорвите яблоко. 근데 그때 5월 달이에요. Это был май месяц.
5월 달에 사과가 있어요? Скажите, пожалуйста, в мае месяце могут быть какие-то зрелые яблоки? 아마 요만한 거 있겠죠. Ну, 요만한 거. наверное, может быть, какие-то маленькие, наверное, были зеленые яблоки. 파란 색깔. 예, 그렇죠. 그런데 이 아들들이 예 하더니 전부 다 올라가는 거예요. Но 나무로. вот эти дети, сыновья, которые услышали вот такое повеление своего отца, ни слова не сказав, сказали «да» и стали взбираться на эту яблоню. 그래가지고 이만큼 따가지고 내려왔어요. И они собрали это яблоко и спустились. 지금 이 찾아간 고스티가 참 너무너무 이상했습니다. И вот гость, который пришел в этот дом, да, это вот ему показалось очень-очень странно. 5월 달인데도 사과를 따오라고 말하는 그 아버지도 이상하고 Вы знаете, для него казался странным тот отец, который в мае месяце просит своих детей пойти сорвать яблоко. 그 말에 대해서 전부 아멘, 예 하고서 올라갔다 오는 아들들도 이상해. И наряду с этим вот были странными, ему казались странными вот эти вот дети, которые, не сказав ничего, против сказали «да» и пошли сорвали. 그런데 그런 가운데서 한 가지를 깨달았습니다. Но вот при этом он уяснил для себя одно. 어리석음을 불문하고 명령권자의 명령에 복종하는 것, 순종하는 것, 이것이 화목의 Он 비결이로구나. понял, что секрет вот этой дружной, счастливой семьи только в том, несмотря на то, что прозвучало очень такое, может быть, глупое, да, повеление, но вот эти вот дети повинуются именно той власти, которую Господь Бог поставил над ними. 분명히 그 가정 가운데 똑똑한 아들이 있었을 거예요. Ну, наверное, среди детей вот этой семьи был умный человек. 그래서 아버지가 따오라 그러면 아버지 지금 5월 달에 무슨 사과가 열립니까? 이렇게 말하는 아들이 있을 거라 이 И 말이에요. поэтому, когда отец в мае месяце просит пойти сорвать яблоко, наверное, нашелся бы обязательно тот ребенок, который сказал: папа, какие могут быть яблоки в мае месяце? 그러므로 순종 안 하겠죠? И, наверное, такой ребенок, он мог и не повиноваться отцу. 물론 그 아들은 똑똑한 아들입니다. Да, действительно, этот сын, он очень умный. 그러나 그 아들의 그 말로 인해서 아버지는 마음이 상하는 거예요. Но, несмотря на это, наверное, и вот его слова вот этого сына причинили бы рану отцу. 자기는 자기대로 기분이 안 좋습니다. И вы знаете, и вот отец почувствовал бы себя очень огорченным. 그러나 아버지가 그렇게 어리석은 말을 했다고 할지라도 아버지의 명령에 순종하니까 아버지는 기분이 좋아요. Но и наоборот, несмотря на то, что вот этот отец, он издает такое глупое, неразумное повеление, но так как эти дети беспрекословно повинуются ему от этого очень приятно. 아버지가 기분이 좋으니까 자녀들도 기분이 좋습니다. А так как у отца хорошее настроение, поэтому и дети тоже пребывают в таком хорошем настроении. 그러니까 가정이 평화로운 И 거예요. только по этой причине эта семья, в этой семье всегда вот мир и покой. 명령권자의 명령에 복종하는 거 이것이 화목의 비결이다. И поэтому вот секрет мира и покоя каждой семьи — это когда дети повинуются той власти, которую установил Господь Бог над ними. 오늘 우리 하나님 아버지께서 말씀하셨어요. И сегодня наш Бог Отец говорит нам: 너희는 내 말을 지켜서 좌로나 우로나 치우치지 말고 내가 말하는 대로 행하라는 거예요. И вот в 14 стихе Господь Бог, Он говорит о том, что вы должны слышать мои слова, и вы не должны уклоняться ни направо, ни налево от этого слова. 그렇게 행하면은 너희가 복을 받을 것이라 이렇게 Он говорит, 말씀하십니다. если вы будете обязательно делать это, то получите благословение от меня. 이렇게 말씀하신 우리 아버지는요, 아까 그 집에 그 아버지처럼 어리석지 않습니다. Вы знаете, вот этот Бог, который сейчас нам говорит эти слова, Он не уподобляется тому отцу, который вот сейчас в семье говорит такие неразумные, который дает такое неразумное повеление. 그리고 그분은 능력이 많으신 분이에요. И более того, наш Господь Бог, Он сильный Бог, всемогущий Бог. 그러므로 우리가 말씀대로 하면 그분도 말씀대로 하십니다. И поэтому, если мы будем исполнять то слово, которое услышим от Него, то Господь Бог обязательно исполнит свое слово. 내가 순종하면 그분은 복을 부어 주신다고 Если я буду 말씀하신 대로 повиноваться, 하신단 말이에요. Господь Бог, Он исполнит то слово, в котором Он дает мне обещание благословить меня. 아멘. 모세를 한번 보자 이 말이죠. Давайте посмотрим на Моисея. 모세가 지금 40년 동안 광야에서 양을 쳤어요. Вот Моисей на протяжении 40 лет он пасет овец в пустыне. 사람들 만나는 걸 두려워했습니다. Он очень боялся встречи с людьми. 과거에는 잘 나갔었지만은 지금은 정말 마음에 자신이 없어요. Но в прошлой жизни, да, действительно добился очень больших успехов, но сейчас во вторые 40 лет он не чувствовал в себе уверенности. 그런 모세한테 네가 가서 왕한테 가가지고 내 백성을 데리고 나와라 И вот 말이야. такому неуверенному в себе вот этому Моисею Господь Бог является и говорит: ты должен идти в Египет и вызволить из рабства мой народ.
그렇게 할 수 없죠. Да, он не может это делать. 그러니까 내가 못한다고 몇 번이나 И поэтому 말하죠. несколько раз он говорит Богу, я не могу этого сделать. 그럼에도 불구하고 나중에 갔습니다. Но несмотря на это, в конечном итоге, он идет и он повинуется этому слову и идет туда. 이게 중요한 거예요. Вот это вот именно вот этот вот шаг очень важен. 못한다 그랬는데 가기 전에 지금 무슨 생각을 Ну 했을까? вот посмотрите, сначала он отказывается, он говорит, я не могу этого сделать, я не могу совершить этого. Но потом он принимает решение и идет. Тогда скажите, какая мысль дала ему сделать этот шаг? 전능하신 하나님이 나를 함께 하시니까 Всемогущий Господь Бог, Он вместе со мной? 그랬을 것 같지가 않다 이 말이야 나는. Мне кажется, мне вот лично кажется, что не эта мысль была в нем. 물론 그런 결정하기 바로 전에 생각한 게 있는 거예요. Обязательно перед вот таким вот решением, твердым решением, наверное, была такая мысль. 말씀대로 하다가 안 되면은 죽기밖에 더 하겠나? 이 Вот 마음을 먹고서 나가는 거죠. Знаете, в конечном итоге, когда он стал прислушиваться к повелению Господа Бога, он подумал, хорошо, если я буду исполнять его повиновение и приду туда к фараону, ну пусть меня умрут. Ну что, ну умру и все, ну что более могут мне сделать? 베드로도 그러지 않냐 이 И 말이야. апостол Петр поступал так же. 아, 물속에 들어가면 뭐 빠지기밖에 더 하겠어? Но он просто подумал, вот сейчас, если я вот ступлю ногой в эту воду, ну хорошо, но больше чем утону, ничего в моей жизни не будет. 여러분들 하나님의 말씀대로 한다는 거는요 바로 그런 고민이 있게 만들어요. Знаете, когда ты должен принимать решение исполнять Слово Божие, обязательно в тебе происходит, в душе в твоей происходят такие переживания. 너희들이 내 말에 순종하고 그대로 하면 그대로 될 축복을 받을 것이라 이 말씀을 들을 적에 이 말씀이 정말로 될까 이런 마음이 든다 이 말이에요. Знаете, когда ты слышишь, относительно себя слышит Господа Бог такие слова, если ты будешь повиноваться вот этому слову, то обязательно ты получишь благословение, появляется мысль, а получится ли это или нет, действительно будет это так или нет. 마치 계란으로 바위를 치는 것 같은 그런 기분이 드는 Вы 것입니다. знаете, вот в такие моменты вот ты чувствуешь, у тебя приходит такое чувство, как будто ты вот разбиваешь яйцо об камень. 어쨌든 지금 모세는 바로 앞에 갔어요. Но в любом случае Моисей, он предстал перед фараоном. 세상의 권력을 가진 사람하고 하나님의 말씀만을 가진 사람이 지금 쓴 것입니다. Но вот посмотрите, стоят друг против друга тот человек, который имеет власть этого мира, и тот человек, который имеет силу Слова Божьего. 한 나라의 돈과 명예와 권력과 군대와 힘을 가진 그 사람 앞에 그 사람하고 양치는 할아버지하고 같이 서 있는 И 것입니다. поэтому представьте, вот просто представьте эту картину. Перед этим фараоном, который имеет все богатства этого мира, он имеет славу, он имеет войско, конницу, да, и перед ним стоит вот этот вот старик, который имеет только повеление Господа Бога. 그런데 지금 되어가는 이 과정을 보니까 말씀대로 되어지는 거예요. Ну вот обратите внимание на тот процесс, который происходит вот именно в этом диалоге, в этом общении. Мы видим, что все происходит по Слову Божьему. 하나님이 하신 말씀대로 되어지더라 이 말이에요. Все происходит потому, как говорил Господь Бог. 그렇게 하기 위해서 모세가 한 일이 무엇입니까? А вот только для того, чтобы это все совершилось, что сделал сам Моисей? 하나님의 말씀대로 했어요. Он исполнил то слово, которое Господь Бог дал ему. 그랬더니 하나님께서 말씀대로 И 하시더라고요. тогда Господь Бог, Он стал действовать, Он стал исполнять сам же Господь Бог свое слово. 할렐루야. Аминь. 이해가 되시죠? Понятно вам, да? 내가 말씀대로 하면 하나님 말씀대로 하신단 말이에요. Знаете, если я буду исполнять Слово Божие, то Господь Бог, Он будет исполнять это слово, которое 길게 дал 제 мне. 말을 부러워하지 말고 하나님의 말씀을 그대로 순종하는 И 여러분들 되길 поэтому 바랍니다. я хочу, чтобы вы не стали теми людьми, которые завидуют Слову Билл Гейтса. Я хочу, чтобы вы были теми, которые всецело полностью повинуются, послушаются Слову Божьему. 그래서 지금 백성을 데리고 홍해 앞까지 나왔어요. И таким образом Моисей, он выводит весь израильский народ из Египта, и они оказались перед водами Черного моря. 근데 앞에는 바다, 뒤에서 막 쫓아옵니다. Ну вот они оглянулись назад, видят, что египетские конницы догоняют их. 백성들이 200만 명 내지 300만 명이라고 얘기하는데 Ну вот Священное Писание говорит, что в то время израильский народ насчитывал где-то примерно от 2 до 3 миллионов человек. 빼째려 부르고 사람들의 절반이 мо여있다 이 말이에요. Но это просто представьте, что половина населения города Санкт-Петербурга собралась там на том месте. 그 사람들이 다 모여가지고 주저앉아가지고 막 울고 있어요. И вот этот многочисленный народ, он сел на землю и стал рыдать, вопиять Господу Богу. 큰일 났다고 소리 지르고 Они 있습니다. просто говорят, беда, все, нам конец. 얼마나 볼만할까? Ну просто представьте, каким ужасающим было это зрелище. 근데 그 많은 사람 가운데서요 한 사람만 지금 담대합니다. Но вот посреди этих людей только один человек чувствует себя очень твердо и мужественно. 하나님의 말씀을 가진 그 한 사람. Вот
тот человек, который имеет Слово Божье. 잠잠하려는 거야. Он говорит, утихните, замолчите. 하나님이 하시는 일을 보라. Он говорит, сейчас вы увидите то, что Господь Бог, Он совершит. 이게 Великое 하나님의 спасение 말씀을 Божье. 가진 사람이 그렇게 하는 거야. Вот это может делать только тот человек, который имеет в своем сердце Слово Божье. 여러분들도 하나님의 말씀을 가지세요. Дорогие мои, я хочу, чтобы мы все имели Слово Божье. 성경을 가진 얘기를 하는 것이 아닙니다. Я не говорю о том, что сейчас говорит нам Священное Писание. 하나님의 말씀은 둘로 표현하고 있어요. Вот посмотрите, пожалуйста, вот Слово Божие, оно двух видов. 하나님께서 주신 말씀, 이것을 로고스라고 И 얘기합니다. поэтому то слово, которое произнес Господь Бог устами своими, это называется слово «логос». 지금 하나님의 심정 안에 있는 말씀, 그게 로고스예요. Вот посмотрите, то, что пребывает в сердце нашего Господа Бога, слово, это есть «логос». 이것은 하나님 수준에 있는 것입니다. И вот это слово на уровне Господа Бога. 근데 그 말씀이 Господа Бога. 나에게 들어왔어요. Но вот это слово, оно вошло в меня, оно трансформировалось в меня. 나에게 주신 말씀이야. Это значит, это слово, если вошло в меня, значит, слово принадлежит мне, оно дано мне лично. 그 말씀이 하나님의 심정이자 나의 믿음이 되어버렸어요. И более, посмотрите, одновременно с тем, что это есть Слово Божие, это сердце нашего Господа Бога, желание Его, и в то же самое время это стало моим желанием. 이것을 레마라고 얘기합니다. И вот этот процесс называется рема. 우리 로고스는 많이 가지고 있어요. Да, мы действительно имеем много слова «логос», 여러분들이 레마를 가지시기를 но 바랍니다. я хочу, чтобы каждый из нас имел слово «рема». 아멘. 한마디라고 할지라도 그 말씀을 가지고 있어야 돼요. Знаете, пусть одно слово, Слово Божие стало Рима в нашем сердце, но я хочу, чтобы хотя бы это слово было в вашем сердце. 나는 하나님을 믿으면서요. 하나님의 음성을 들었어요. Я, верую в Господа Бога, услышал голос Божий. 사무엘상 2장 10절의 말씀이었어요. Это вот получается первая книга Царств, глава 2, стих 10. 여호와를 대적하는 자를 산산히 부수시고 기름 부은 자의 뿔은 높이신다. Господь Бог, Он сотрет того, кто припирается с Ним, и возвысит рог помазанника своего. 이거는 내가 믿음이 하나도 없을 적에 들은 Вы 말씀입니다. знаете, это Слово Божие я услышал от самого Господа Бога тогда, когда у меня еще не было веры. 그러나 내 귀에 내 마음속에 들려주신 Но 거예요. Господь Бог, Он проговорил в мое ухо, и это слово, оно опустилось в мое сердце. 이 말씀이 나하고 무슨 상관이 있는 것일까? Но какое отношение вот это слово имеет ко мне? 그러나 Ну, 그게 30년 전에 들은 그 말씀이 지금까지 내 삶 속에서 내 사역 속에서 가장 능력입니다. но вы знаете, вот именно то Слово Божие, которое я услышал 30 лет тому назад, вот это Слово Божие, оно является для меня самой огромной силой в моем служении. 여호와를 대적하는 자는 하나님이 부수시고 Потому что того, кто припирается с Господом Богом, Господь Бог, Он сам сотрет. 기름 부은 자 하나님의 일을 하는 사람 그 사람의 뿔은 하나님이 Господь Бог, 높여주신다. Он возвысит рог помазанников своего, то есть того человека, который служит Ему. 그래서 Поэтому, 사역을 하다가 물질적인 문제 и поэтому в моем служении, если я наталкиваюсь на какие-то финансовые проблемы, 또는 막 힘 있는 사람들의 핍박 или, допустим, идут какие-то гонения от сильных каких-то людей, 또는 마음을 상하게 하는 그 людей. 어떤 것들 или же, допустим, есть какие-то моменты, которые огорчают меня. 내가 하나님의 사역을 하는데 이것들이 방해가 될 적에는 Но когда вот все перечислено, оно мешает моему служению Богу, 그 말씀이 나를 딱 잡아줘요. и тогда вот это Слово Божие, оно, знаете, оно крепко держит меня. 하나님이 다 부셔버린다는 Это 것입니다. значит, Господь, Он сотрет всех тех, кто припирается с Ним, самим 그래서 Господом 오히려 Богом. 나는 이렇게 기도해요. И поэтому с каждым таким разом я всегда молю Бога так. 만약에 사람이 나를 핍박하면은 Допустим, если какой-то человек гонит меня, то 그럼 저 사람 부서진단 말이에요. я знаю, что по слову Бога Господь Бог сотрет этого человека. 나는 100%를 믿습니다. Я на все 100% твердо верю Слову Божьему. 그래서 기도를 어떻게 하냐면 И поэтому в молитве я прошу Господа Бога. 하나님 저 사람을 부수지 마시고 바꿔주세요. Господь Бог, Ты измени это сердце, но ни в коем случае Ты не сотри его. 그렇게 확실하게 믿고 기도하고 그 말씀을 붙잡고 있다고. Вы знаете, я так вот с твердой верой молю Господа Бога в этом, и я крепко стою на этом Слове Божьем. 지금 요즘에 얼마나 시끌시끌합니까? Но посмотрите сейчас вот в последнее время столько много таких вот волнительных моментов. 걱정하지 않아요. Я не переживаю по этому поводу, 하나님이 다 아셔. потому что Бог все знает. 내가 하는 일에 방해가 되면 하나님이 손 보실 것입니다. Вы знаете, если что-то помешает моему служению Господу Богу, Бог, Он сам приложит руку свою. 그게 능력이라고. Вот это и есть сила моя. 아멘. 하나님의 말씀을 여러분들이 레마로 가지시기를 Я бы 바랍니다. очень хочу, я бы очень хотела, чтобы Слово Божие, оно стало вашим словом, то есть стало ремой. 이 말씀대로 하는 거 그게 쉬운 일은 아닙니다. Да, конечно, не просто и легко исполнять Слово Божье. 그러나 Но 죽기를 각오하면은
못할 게 아니야. Но вы знаете, если, допустим, перед каким-то делом, да, ты принимаешь решение, ну пусть я умру, но это сделаю, то для тебя ничего невозможного нет. 여러분들 예수님을 믿어라. 이게 뭐 힘든 얘기예요? Но скажите, пожалуйста, веру Господа Иисуса Христа, разве трудно сказать это? 죽어도 안 믿잖아. 죽어도 Ну, 안 하잖아. посмотрите, вот сколько много людям, мы говорим об этом, но люди, они не верят, не хотят верить. 믿으면 어떻게 될까 봐 안 믿는 것입니다. Ну вот, вы знаете, эти люди боятся, если они поверят в Господа Бога, у них что-то в жизни произойдет в их. 죽기로 작정하면 힘 하나도 들지 Но знаете, 않습니다. но если, допустим, ты принимаешь какое-то решение, пусть я умру, но я это сделаю, то у тебя не будет никаких трудностей в исполнении этого дела. 너희가 11조를 내면은 내가 너희가 쌓을 것이 없는 복을 주겠다고 말씀하셨는데 Ведь Господь Бог, Он говорит, если ты принесешь десятину свою, то Он говорит о том, что я восполню твои житницы. 11조는 내는 일이 너무나도 힘듭니다. Но очень-очень трудно нам приносить десятину Богу. 죽기로 작정하면 힘 하나도 안 들어요. Но вы знаете, при этом, если я скажу себе, пусть я умру, но я принесу десятину, это не будет трудно. 그냥 당연한 거예요. И 당연한. тогда просто вы посчитайте, что это естественно для вас. 그런 사람에게 하나님 약속을 지키십니다. И вот Господь Бог, Он исполняет свое обещание именно в жизни такого человека. 여러분들 하나님은 우리한테 죽으라고 말씀을 주신 게 아니에요. Дорогие мои, ведь Господь Бог дает нам слово не из-за того, чтобы мы умирали. 그러므로 하나님의 말씀대로 살아서 절대로 죽지 않습니다. И поэтому живя в этом мире, исполняя Слово Божие, мы никогда не умрем. 여러분들이 기도할 적에 И поэтому, когда мы молимся, 하나님 이거 주세요, 저거 주세요. 그것도 중요하고. очень важно, конечно, просить Господа Бога, говоря, Господь, дай мне это, дай мне то. 그러나 하나님 내가 말씀대로 살 수 있는 그런 사람이 되게 훈련시켜 주세요. 이 기도 Но важнее, 절대로 잊지 말고 하세요. но никогда не забывайте в своей молитве просить Господа Бога. Господь Небесный Отец, Ты дай мне то слово, которое упражняет меня в вере в Тебя. 하나님의 말씀대로 살면 말씀대로 축복받는 거 아니냐 이 말이에요. Ведь если я буду, живя в этом мире, повиноваться Слову Божьему, то я получу благословение от Бога по Его Слову. 그러므로 내가 하나님의 말씀을 두려워하거나 의심하지 아니하고 말씀대로 살 수 있는 사람이 될 수 있도록 하나님께서 나를 훈련시켜 주세요. И поэтому нужно просить, чтобы Господь Бог, Он упражнял меня постоянно в моей жизни для того, чтобы я всегда повиновался Слову Божьему и переживал в своей жизни исполнение Слова Божьего, чтобы получить благословение. 아마도 그렇게 기도하면은요, 하나님 그렇게 하십니다. Если мы действительно будем молиться так, Господь Бог обязательно сделает это в нашей жизни. 그래서 힘들 수 있어요. Но от этого ты можешь испытать трудности. 왜냐하면 훈련시키니까. Почему? Потому что Господь Бог, Он будет упражнять тебя. 그러나 반드시 승리하는 사람이 될 Но 것입니다. обязательно, в конечном итоге, ты станешь успешным человеком, победителем. 아멘. 근데 그게 너무너무 힘들어서 겁나는 사람은 이렇게 기도하세요. Но если вы действительно боитесь этого, да, то молитесь так. 성령의 은사 중에서 믿음의 은사가 있습니다. Посмотрите, среди даров Духа Святого есть дар веры. 성령의 은사는 구하라고 말씀했어요. Ведь Господь Бог, Он говорит, ревнуйте о дарах Божьих. 그러므로 여러분들이 기도할 적에 하나님 나에게 믿음의 은사를 주시옵소서. И поэтому вы в молитве всегда просите Господа Бога, Бог, Ты дай мне дар веры. 하나님의 말씀이 믿어지는 은사가 있게 하시고 Господь Бог, дай мне дар веры, чтобы я мог поверить Твоему Слову Божьему. 내가 무슨 일을 행할 적에 하나님께서 나와 함께 동행하고 계신다는 사실이 믿어지는 은사가 있게 하시고 Господь Бог, дай веры, чтобы я всегда, когда исполняю какое-то Твое дело, чтобы я твердо верил в то, что Ты всегда со мной. 내가 말씀대로 행하면 하나님께서 역사하실 것이 믿어지는 그 믿음의 은사가 있게 해주세요. Дай мне такой дар веры, чтобы я, когда буду исполнять какое-то слово, чтобы я четко, твердо верил в то, что Ты вместе со мной. 꼭 그렇게 기도하세요. Обязательно молитесь так. 구하라고 말씀하셨다고. Господь Бог, Он говорит, просите. 말씀대로 행하는 것, 이거야말로 가장 큰 복인 것을 여러분들이 꼭 믿으시기 바랍니다. Обязательно твердо верьте в то, что если вы будете повиноваться Слову Божьему, то вы будете благословенны Богом. 자, 마지막이 있는데 Ну, есть еще и заключение, 여러분들이 잘 지금까지 한 얘기를 받아들였다고 생각하고 생략하죠. Знаете, я просто пойму, что вы очень хорошо все поняли, поэтому я на этом ограничусь. 그러나 분명히 여기 써 있어요. Но здесь четко и ясно написано. 내 말씀대로 행하고 Ты должен исполнять Слово Мое. 두 번째는 다른 신을 섬기지 말라 그랬어요. Во-вторых, Господь Бог, Он говорит, ты не должен поклоняться другим богам. 다른 신을 섬긴다는 뜻이 뭐냐면요. Что значит поклоняться иным богам? 무슨 부다라든지 무슨 알라라든지 그것만을 얘기하는 것이 Вы 아닙니다. знаете, под этими богами, иными богами подразумевается не только Будда, не только Аллах. 하나님보다 더 귀하게 생각되고 의지가 되는 것, 이것이 바로 다 우상인 거예요. Вы знаете, все, что в нашей жизни для нас больше, ценнее, важнее, чем Бог, это и есть
идолы, это и есть кумир, это и есть иной Бог. 물질이 하나님보다 더 귀하면 물질이 우상인 거예요. Вы знаете, если финансы для меня дороже, чем Бог, то значит это и есть Бог. 내 자녀가 하나님보다 귀하면 자녀가 우상인 거예요. Вы знаете, если мои дети, они дороже, они важнее, чем Бог, то значит они для меня идолы. 내 부모가 하나님보다 더 귀하게 생각하면 부모가 우상이야. Если мои родители, они дороже и важнее, чем Бог, то значит мои родители это идолы для меня. 그래서 분명히 말씀하시잖아. И поэтому Господь Бог четко и ясно говорит нам. 너희가 나를 따르기 위해서 부모와 형제와 자녀와 가옥과 전투와 이 모든 것을 미워하고 버리지 아니하면 나의 제자가 못 돼. Господь Бог, Он говорит, если кто приходит ко мне и не возненавидит отца своего и матери, жены и детей, братьев и сестер, а при том самой жизни своей, тот не может быть моим учеником. Аминь. 그런데 이 하나님께 미워라고 말씀하셨지만은 정말로 미워하라는 거겠어요? Ну, посмотрите, в этом стихе Господь Бог, Он четко, ясно говорит нам слово «возненавидит». Неужели Господь Бог, Он призывает, чтобы по-настоящему возненавидели своих близких, родных, родителей? 우선순위를 바로 해라 이런 뜻이에요. Просто Господь Бог, Он говорит, ты расставь правильно приоритеты своей жизни. 나의 자리에 그들을 양보해라 이런 뜻이라고. Господь Бог, Он говорит о том, что на первом месте твоей жизни должен быть я, а потом уже все остальное. 그렇게 양보하면은 너희가 양보한 것의 100배를 이 땅에서 누리게 하리라. И Господь Бог, Он говорит, если ты будешь всегда в своей жизни исполнять это, ты во 100-крат более получишь, чем 할렐루야. отдал ради меня. 내가 미워하는 걸 왜 100배로 주겠어요? Ну, неужели вот по Слову Божьему, если я буду ненавидеть кого-то, Господь Бог, Он воздаст мне во 100-крат вот этой ненависти? 너무너무 귀한 거지만 하나님 때문에 양보했더니 100배로 주시는 거예요. Посмотрите, все эти люди для меня очень-очень важны в моей жизни, очень-очень близкие люди. Но когда ради Господа Бога я отодвигаю их на второй план, Господь Бог во 100-крат более благословляет меня. 자, 말씀을 정리합니다. Давайте подытожим. 하나님은 우리를 사랑하십니다. Бог любит нас. 그래서 Поэтому, 자존심도 포기하셨고 и только по этой причине Он пренебрегает чувством собственного достоинства. 이미 주셨는데 또 계속 주시려고 하시고 Несмотря на то, что Он уже многое дал нам на этой жизни, но Он постоянно хочет дать еще больше. 우리를 끝까지 포기하지 И 않습니다. Господь Бог, Он до конца не отказывается от нас. 할렐루야. Аминь. 그렇다면은 Если так, 우리도 이제 그 하나님 앞에 반응해야죠. и тогда мы тоже должны проявить реакцию свою. 갓난아기는 부모의 사랑 잘 몰라요. Маленький ребенок еще не осознает любовь родителя. 사랑을 그렇게 받으면서도 그걸 모릅니다. Знаете, несмотря на то, что на него изливается огромная любовь, но этот маленький ребенок, он не осознает всю глубину этой любви. 그 부모의 사랑을 언제 깨닫는 Но 거죠? когда настает то время, когда он осознает эту любовь родителя? 철 들으면 Только тогда, когда он повзрослеет. 하나님이 여러분들을 그렇게 사랑하십니다. Наш Господь Бог так сильно любит нас. 죽기까지 사랑하셨고 Господь Бог, Он до смерти крестной возлюбил 자존심도 нас. 포기하시고 И Он отказался от своей гордости. 우리가 잘 되는 모든 것들을 말씀으로 다 알려주고 И 계시는데 посмотрите, Господь Бог, Он открывает все секреты для того, чтобы мы добились успеха. 그 하나님의 사랑을 여러분들이 느끼냐 이 말이에요. Вы чувствуете эту любовь Божью? 감사하고 있냐 이 Вы 말이에요. благодарите за эту любовь Божью? 그렇다면 여러분들은 지금 성숙된 것이고 Но если вы действительно делаете это, значит вы взрослые дети Божьи. 만약 그걸 모른다면 여러분들 아직 리베온옥이야. Но если вы не осознаете это, не понимаете этого, значит вы еще младенцы. 여러분들의 자존심은 어떤 자존심을 가지고 있어요? Ну тогда скажите, пожалуйста, что собой представляет ваша гордость, чувство собственного достоинства? 자, 어쨌든 В любом случае, 하나님이 우리를 사랑하시니까 우리도 그분을 그렇게 사랑해야 в любом 되겠어요. случае Бог любит нас, и поэтому мы тоже так же должны любить Бога. 그리고 우리에게 주시기를 원하시는 그 자리에 우리가 다 받아야 됩니다. Непременно мы должны быть на том месте, где Господь Бог хочет благословить нас. 하나님이 원하시니까 위에 있고 머리가 되고 꾸어주는 자가 돼야 되는 거예요. Так как Господь Бог, Он желает, чтобы мы были на высоте, мы были главой, мы были теми, которые дают взаймы, мы должны непременно стать ими. 그러기 위해서 꼭 말씀대로 행하십시오. А ради этого мы должны обязательно исполнять Слово Божье. 죽기로 작정하면 못할 일이 없어요. Если я принимаю решение, пусть я умру, но это сделаю, то я обязательно это сделаю. 그리고 하나님이 죽으라고 말씀하신 것이 И более 아니다 того, 말이에요. Господь Бог, Он не призывает нас к смерти. 그 다음 세 번째로 В-третьих, 항상 이런 일들을 통해서 주님의 영광을 생각하십시오. непременно, через все это мы должны всегда думать о славе Божьей. 내가 하나님의 말씀에 순종해서 하나님께서 나에게 역사하심으로 해서 내 삶 속에 하나님의 영광이 보여지는 거예요. Благодаря тому, что я повинуюсь Слову Божьему, Господь Бог, Он действует в нашей жизни, и поэтому в моей жизни, через мою жизнь будет прославлен мой Господь Бог. 할렐루야. 한번 따라합시다. Давайте повторим. 하나님을 사랑하리라. Буду любить Бога. 주먹 주시세요. Сожмите кулак, пожалуйста, поднимите руки. 하나님을 사랑하리라. Я буду любить Бога.
하나님이 원하시는 자리에 서리라. Я буду на том месте, где угодно Богу. Я буду на том месте, где угодно Богу. 주시고자 하는 축복을 받으리라. Я получу то благословение, которое Бог хочет дать мне. Я получу то благословение. 주님의 영광을 생각하리라. Я буду делать во славу Божью все это. Я буду делать все во славу Божью. 할렐루야. 은혜로우신 하나님을 찬양합니다. Мы славим благодарным нашего Господа Бога. 항상 주고 또 주고 포기하지 아니하시고 끝까지 사랑하시는 주님을 찬양합니다. Мы славим нашего Господа Бога, который постоянно нам дает все новое, новое, благое свое и никогда не отказывается от нас, благословляя нас. 이 자리에 있는 모든 사람들 하나님의 축복을 받기에 합당한 그런 자녀들입니다. Господь, все дети, которые сегодня присутствуют на этом богослужении, это те дети, которые достойны Твоего благословения. 이 마지막 시대에 하나님의 영광이 항상 삶 속에 나타나는 삶을 사는 그러한 자녀들이 되게 하옵소서. Господь, пусть эти дети будут теми детьми, которые в эти последние времена будут жить только ради славы Твоей Божьей. 감사하고 예수님의 이름으로 기도했습니다. За все с благодарностью имени Господа Иисуса Христа молимся. 아멘. 할렐루야. 주님께 박수. Слава нашему Господу.